Итак, чем заняться в Фишдорфе? Короче, выбрали одну из опций. Рыбалка называется. За 1000 рублей нам дали удочку, кучу червяков. И говорят, у них тут озера, значит, у них тут много. Тут, там рыбу можно ловить, но обязательно выпускать. Вика нашла себе более интересное занятие. Она общается с кроликами. Тут есть типа контактный зоопарк, тут есть кролик и лиса Алиса. Вот. Следующим видосом пойдем, значит, спа осматривать. Там тоже какие-то хамам, баня, там финская, русская. Наверное, если там снимать можно, тоже поснимаем.